17 и значит мы С Аней готовы продолжать с вами интересный интерактивчик как думаете репликаторы пищи в них могут быть составляющие натуральные продуктов. Думаю, что нет. Но вот израильская <связывая> компания утверждает, что такие есть такие. И гаджет э, под названием Genie скорее всего, как э, от слова гениальность или гениальность <связывая> уже э, существует для того, чтобы загружать в машину ингредиенты и получать э, готовые блюда. До речи, они надыхались фильмом Трек», и к вы там есть корабель Enterprise. И вот там можно было за 30 секунд, а может, там за лишние секунды взять такую баночку, хряб. и... Зробити собі їжу. Отже, надихалися і зробили таке, Ну, взагалі то щодо Ізраїлю, там завжди продукція, ось саме такого порядку, все з натуральних речовин, все таке кошерне. І саме тому а, ця розробка була там видана. У 2016 році вартість такого гаджету буде становити приблизно 300 баксів. І кажуть, що знову ж таки вся їжа буде без хімії а і готуватися реплікатор... за 30 секунд. І реплікатор можна управляти з допомогою спеціального приложення, встановленого на ваш смартфон. Тобто ви загружаєте собі блюдо, яке ви хочете приготовити, він вам самостоятельно. Делает это все из вот этих вот непонятных Слушай, инсистенций. Слушай, я так понимаю, что теперь мужчинам вообще не нужно будет одруживаться, заради того, чтобы им сварили борщ. <laughs> Будут себе репликаторы, женщины-роботы, шутят. Поговорим с тобой после треба, студии. Не треба, не нужно. Нарешті створено колонки. Невеликі, там, десь приблизно 10 см, але вони будуть левітувати над поверхнею, завдяки магнітній подушці, так би мовити, і видавати дуже якісний звук. Все це зачаровує. Таким чином, ці е колоночки під назвою OM-1, Вони. Во важить 340 грамів і мають аж 3 вати. Гучність 110 дБ і можна сказати, дійсно рад, будуть радувати меломанів. І що цікаво, що зараз їх треба ще заряджати, але у майбутньому я певен, що розробники зроблять таким чином, щоб вони заряджалися безконтактно. Mm -hmm. Да, мощність гаджета 3 вата, а його громкость 110 дБ. І от ми зараз будемо слухати мегагерці рітма вслідчого часу нашої жизни. Даже а еще, а они так, а еще они обертаются, наша, наша планета, и зараз, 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 зараз мы обертались, наконец-то можем остановиться и передать слово лайкам. включить пожалуйста, первый микрофон. Создан настоящий анимационный фильм на основе художественных творений такого великого человека, как Ван Гог. И вот. там музычка еще прикольная, как раз Луна. И такой с Нью-Йоркский художник Маккензи Коули, cool, створив анимационный фильм на основе картин художника. И там можно побачить ночное кафе. Взагалее все начинается как раз с ночного кафе. Далее вы прогуливаетесь, а этим кафе бачите самого художника Ван Гога. Затем его... Э... Вазу с подсолнечными прекрасными. Так, так. А потом Солнечник стульчик, его. на котором э, есть что трубка, да, ну и также еще и автопортрет самого творца. Вот, это все уже принимает участие в конкурсе. Курсі, який посвящен новому творенню і вообще да цьому все котрим... зроблено якраз у стилі Ван Гога. Тому дійсно ви поглинаєтеся, поглинаєте цю культуру і повністю пірнаєте у цю естетику. Тим часом розставляємо акценти. Битва стартапів у розпалі відає свій магічний клік за найкращий проект на IDX ікс нескафе І можливо саме цей стартап отримає 100 тисяч гривень від в одному. А вот китайцы, как всегда, хотят сделать все, чтобы люди вокруг Вачио могли наслаждаться тем, что находится у них на экранчике мобильного телефона. Именно для этого они смартфон сделали настоящим, почти как кинопроектором. проектором. Угу. Так, тому что как раз э, цей смартфон имеет вбудованный проектор, причем он интерактивный, таким чином они могут будут экспериментировать, например, надается изображение на стиле, и вы можете не только дивитися его, але еще и манипулировать им и Входити так би мовити у прямий контакт із зображенням. Щоправда, ви нічого не відчуєте, але ви можете якраз присувати якісь там кола або щось подібне. Щодо назви корпорації, то це Lenovo постаралося. Щодо назви самого гаджета, то смарткест робимо, oh! що це було таке. Це Вона збирається на пляж. Тому що у нас відпустка, у нас канікула лайка, збирається на усі пляжі столиці Києва України та цієї планети земля. становится за диджейские пульты на всех морских причалах и играет вам музыку с кассетника. Потому что отпуск начинается, двери открываются, и мы говорим вам приятного лета. Мы будем встречаться с вами уже в августе. у серпне и мы снова побашемся, я обещаю. Мы будем очень очень Дивиться нас. за нас! Бай!